Такой станок для центровки коленчатых валов на мопеды типа Honda можно собрать даже дома. Из деталей, которые можно купить в магазинах по крепежу. Вот эти пластинки, барашки, винтики. Подшипники, правда, нужно будет купить в специализированных магазинах. И вот эти измерительные приборы тоже придется докупить. Но все доступно. Так что дерзайте.